Результативность. А сегодня мы знаем, что за 10-15 лет мы должны повысить урожайность сельхозкультур в том числе зерновых, в 2-3 раза. Отсюда поступили. И высокоурожайные, высокоинтенсивные сорта 100-120 сантиметров гектара. Что главное? Урожай, результативность. Обеспечение продуктами питания, экспорт или все Что доминирует? Сегодня доминирует, к сожалению, урожай. Доминирует урожай. Это что надуманность, или это суровая необходимость, суровая, суровая необходимость из-за слабых знаний технологий из-за отсутствия действительно элементарных подходов к хранению почвы и действительно, я бы так и сказал, бы, зло, которое приносится на наших почвах теми землепользователями. Но доминирует. я еще раз констатирую, только погодя за урожаем. Только погодя за ворожаем. Это ошибочно. Ошибочно. Как делает тот хозяин, например, в Миргороде? Он обязательно имеет зеленые удобрения. Он обязательно имеет сохранение мульчи. Он обязательно регулирует бобовым растениям. У нього около 30% займає структура посівних площ соя. Тобто у нього є свой підход к управління цими процесами. Но я ще раз констатую, я буваю почти в усіх областях України. Це действительно зло, масове зло, нарушення си оборотів, вирощування інтенсивних ГМО росте і вирощування їх за правилами, ну, пагубними для ентомокомплексів і для механізму саморегуляції, якщо ми так говоримо об этом сьогодні. Это действительно так. К сожалению, это так. Хорошо, последний вопрос, и больше я умолкаю. Итак, наверное, вам известна современная финансовая ситуация в Украине да. и перспективы на ближайшие будущее. Наверное, вам известно, что среди всех отраслей все-таки живет одна отрасль, аграрная, Правильно. и дает на горах. И уголь, и копейку, и мы не ощущаем самого страшного голода в стране. Правда. И благодаря чему современной технологии, современной политике, экономической и так далее, так далее. Ваше предложение в связи с вашей философией. Исключить, наверное, нужно вот это направление Нет. Э, или как? Поддерживать. Или только, или, или только лишь говорить. А, а что есть? говорить? Я вот так ну, слушаю Что делать? Ну, Я что делать? считаю первое. В Севобороте должна быть бобовая культура. Порядка 30%. Второе. Такая. Соя, на юге нут, или горох, по возможности, где в этом регионе, или даже вика, или даже люпин в Черниговской области. Но бобовые, посоль, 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 бобовые должны быть. Предмет реализации. Многолетние травы. Многолетние травы должны быть бобовые. То есть я считаю, что бобовые должны занять свою нишу для сохранения потенциала и плодородия почв в обязательном порядке во всех областях, во всех регионах. Это первое. Второе. Учитывая то, что сегодня у нас органики, органических удобрений вносится в 100 крат меньше, надо перейти на дополнительное получение зеленых удобрений. Такие технологии есть, и они нами тоже рекомендуются. Третье, что бы я рекомендовал, учитывая изменения в погоде, изменения в климате, перейти на щадящий режим использования минеральных удобрений. В частности, я вам показал КАС. Он наиболее щадящий по отношению к этому комплексам, щадящие по отношению к растению, щадящие по отношению к применению и к нашему здоровью. Поэтому я считаю, хотя бы эти элементы можно использовать. Но самое главное, на что я считаю, знание и умение специалистов, которые должны формироваться в вот таких стенах, как наш университет. И чтобы мы это грамотно использовали. Вот такое моя точка зрения. Профессор Зурятково время кажется.